Скажите, пожалуйста, а вы умеете добывать вкусный лимонный сок? Точно думаете, что умеете? Ну тогда посмотрите. Для начала лимон необходимо нарезать на кубики. А потом переложить лимон в небольшую миску и засыпать его сахаром. Оставьте лимон минут на 20 и никуда не переключайтесь, если хотите узнать, какое отношение вот этот лимон имеет к итальянской кухне. Да, совсем недавно я вернулся из путешествия по Италии. В Италии, зная, кто я такой, меня начали водить по самым дорогим, самым помпезным миланским ресторанам. И лишь спустя 3 дня я попал в совершенно не туристический городок, который называется Ла Специя. Было время обеда, и я предложил перекусить где придется. Между аптекой и городским рынком располагалось небольшое кафе. Я вошел в это кафе, ни одного посетителя, но в окошке, откуда выдают готовые блюда, стоял красиво упитанный мужчина. Понимаете? Он был не жирный, он был мясистый. У него были абсолютно сытые глаза. И он точно, как я сейчас, обрывал с базилика листики, и мне казалось, что с каждым листиком он разговаривает. Он смотрел на эти листики с большой любовью. И я сказал: да, вот в этом кафе мы непременно пообедаем. Это был, пожалуй, что самый вкусный обед за неделю пребывания в Италии. И сегодня я не просто расскажу, что мы там поели. Сегодня я покажу, как все это готовить. На самом деле все очень просто. С вас требуется только внимание. Грибы, шампиньоны, самые обыкновенные. Нет, не белые, нет, не грузди, не боровики. Самые обыкновенные, самые недорогие грибы, которые нужно всего-то взять и порезать очень тонко. Чем тоньше, тем вкуснее. Трех грибочков более чем достаточно. Видите, лимон уже начал выделять сок и пропитал сахар. Но крупинки сахара еще не растаяли. А теперь посмотрите поближе. В чем состоит секрет моего метода выжимания сока из лимона? Я давлю кубики лимона прямо рукой, но таким образом, чтобы крупинки сахара как бы скребли желтую цедру. Из желтой цедры выходит масло. Эфирное масло, которое и несет в себе запах лимона. Ведь если выжать просто лимонный сок, это будет просто кислая жидкость со слабым запахом лимона. А сейчас у меня вот здесь запах всего лимона. Плюс вкус кислоты сбалансирован сахаром. Ох, у меня даже руки стали маслянистыми. А вот здесь у меня особый ингредиент, который называется трюфельная паста. Да-да, итальянский трюфель довольно дорогой гриб. Но всякую мелочь, всякие отходы перерабатывать вот такую пасту. И поверьте, стоит она не так уж дорого. И не такой уж это большой дефицит. Я купил в ближайшем супермаркете небольшую баночку по сходной цене. Хватит ее надолго, потому что на каждый салат требуется всего лишь навсего 1 чайная ложка трюфельной пасты. А если нет такой трюфельной пасты, ничего страшного. Посмотрите, в супермаркетах рядом с бутылками оливкового масла непременно должно стоять масло в маленьких бутылочках, на которых написано трюфельное масло. Его потребуется вообще несколько капель, но эти несколько капель преображают любую еду. Вот только что была просто еда, какие-нибудь макароны, а добавили несколько капель трюфельного масла, и получился шедевр. А теперь желток и немного горчицы. Хорошая щепоть соли и венчик. Взбиваем. Совсем понемногу добавляем оливковое масло. Добавляем к маслу наши 2 волшебные ингредиента: лимонный сок и трюфель. И вот этой заправкой заливаем шампиньоны. Шампиньоны буквально за полчаса, за час промаринуются и превратятся в такие грибы, что люди еще не придумали слов, как описать этот волшебный вкус.
А немного заправки оставим на потом. У нас почти готово первое блюдо – салат. Будем готовить второе блюдо – закуску. Мясную закуску. Это говядина. Говядина, выдержанная для стейка. Впрочем, из этого куска получится 2 стейка. И полюбуйтесь, какое это мясо. Пока мясо лежало на столе, оно уже согрелось. Осталось только посолить его. И пока мясо просаливается, слегка пускает сок. Для того, чтобы из этого сока потом и образовалась карамельная корочка, мы наливаем на сковородку масло. Ровно столько, чтобы покрылось дно. Необходимо немного подождать, чтобы из масла пошел дымок. Так оно вкуснее получится. Получится гораздо вкуснее, особенно если в масло добавить пару зубчиков чеснока. Раз кусочек. 2 кусочка. И для того, чтобы мясо получилось еще ароматнее, я добавляю к нему несколько веточек тимьяна. На мясе необходимо навести только румяную корочку. Не надо его прожаривать насквозь. Вот оно! Прекрасно выглядит мясо. Моя самая новая книга называется «Сталик Видеобук». И я хочу вам рассказать об этой книге. У нее, видите, вот такая черная обложка. Но буквы блестящие, да еще и выпуклые, поэтому все видно. И, наверное, нет второй кулинарной книги с черной обложкой, да еще и на которой не нарисована никакая еда. Но эта книга вам очень понравится. Точнее, она уже вам очень нравится, потому что эта книга составлена по тем рецептам, которые были опубликованы в Ютубе и в других социальных сетях и собрали максимальное количество лайков, максимальное количество просмотров, максимальное количество новых подписчиков. Вот что такое эта книга. Здесь рассказано о массе самых популярных блюд. Хумус, холодец, не знаю, там цыплята табака, шурпа узбекская, каурма шурпа, каурма базбаш такой есть, азербайджанский суп, борщ, лагман. Одним словом, здесь есть 5 рецептов. Из почти что 1000 блюд, которые я успел приготовить и опубликовать где-то в интернете. Гуляш, бешбармак, картофель фри. Как без картофеля фри? Стейки, самса, шашлык, плов. Но здесь все собрано не по алфавиту, не разделено на какие-то национальные кухни. Здесь все рассказано так, чтобы вы умели составить классное домашнее меню из самых популярных, самых лучших блюд. Вот, например, чебуреки. Любите чебуреки? Еще бы вы не любили. 12,5 миллионов просмотров на моем канале собрал рецепт чебуреков. Книга «Сталик Видеобук» никогда не продавалась ни в одном книжном магазине. Ни на каких маркетплейсах, ни в каких других интернет-магазинах, потому что эта книга изначально продавалась только в моем интернет-магазине и продается только в моем интернет-магазине stalik.ru. Если вы закажете эту книгу с автографом, пожалуйста, мы упаковываем все книги как следует. И если вы закажете несколько книг вот из этого набора, то, может быть, одну книгу получите вообще бесплатно. На сайте постоянно происходят какие-то акции, скидки. Одним словом, заходите на сайт stalik.ru, и мы поможем вам сделать правильный выбор. И будем вам очень, очень рады. Пожалуй, что хватит. Я чувствую, что это мясо готово ровно так, как мне необходимо. Осталась только одна деталь. Это сливочное масло, смешанное с солью, смешанное с чесноком и различными травами. Вот этим маслом помажем кусочек мяса, чтобы масло пропитало его и сделало еще сочнее. И завернем. Сначала в листик пекарской бумаги, а затем в лист фольги.
А второй кусочек зажарился чуточку сильнее. Ну да ничего страшного. Его точно так же смазать маслом и завернуть сначала в бумагу, а потом в фольгу. Честное слово, нет зрелища прекраснее. Я бы смотрел и смотрел, любовался бы и любовался. Но мясо еще не готово. Я отправлю его в духовку, разогретую на 120 градусов. И оно там, в духовке, очень медленно, очень постепенно прогреется до температуры наилучшей готовности говядины, до 52 градусов. Чтобы не пропустить этот момент, я вставляю в один из кусочков щуп. Щуп от термометра, который купил 15 лет. 15 лет назад сам купил и с тех пор всех уговариваю. Купите себе, пожалуйста, термометр, чтобы не портить продукты. Вы увидите, какими ваши продукты могут быть на самом деле. Итак, отправляем в духовку. За это время мы как раз успеем приготовить и салат, и наше главное блюдо – пасту. Здесь 2,5 литра горячей воды. Значит, потребуется 2,5 ложки соли. Кастрюльку на огонь и бегом чистить картошку. Да-да, молоденькую, мелкую картошку. У нас сегодня паста будет с картошкой. Вы скажете, это что-то невероятное? Картошку и пасту вместе не едят? Еще как едят! В том уличном ресторанчике, о котором я вам сегодня рассказываю, приготовили пасту именно с картошкой. Точно как по Библии аутентичной итальянской кухни, которая называется «Серебряная ложка». По этой книге учатся поколения итальянских поваров. Вот этот рецепт, полюбуйтесь, пожалуйста. Вот по нему-то мы и приготовим. Здесь все предельно просто. Сначала в воду опускается картофель. И не теряем ни минуты времени. Нам необходимо приготовить песто, потому что секрет вкуса той пасты состоял как раз в песто. Уверен, практически каждый мой зритель знает, что такое песто. Это базилик, это хороший ароматный твердый пармезан, это немного оливкового масла и кедровые орешки. Так звучит классика. Но современные итальянские повара как только не изгаляются. Они часть базилика заменяют другой популярной итальянской травой, которая называется руккола. Иногда вместо кедровых орешков они берут кешью. А я решил попробовать. Я решил проэкспериментировать. Я решил кедровые орешки соединить с зелеными итальянскими фисташками. Ну посмотрим, проверим, вкусно ли это будет, хорошо ли это будет. Необходимо добавить немного оливкового масла. 1 зубчик чеснока и, разумеется, самую малость посолить. Пасту я сегодня использую готовую, но, разумеется, никто не запрещает сделать хорошую яичную лапшу. Однако, прежде чем опускать пасту, которая будет вариться всего лишь навсего 6 минут, я должен сварить фасоль, зеленую стручковую фасоль. Да, добавляем прямо картошки. И как только все закипело, опускаем пасту. Опускаем пасту и засекаем время. Ровно 6 минут. Переваривать пасту нельзя. Но и недоваренная паста мне лично не нравится. Засекаем ровно 6 минут. И этого времени более чем достаточно для того, чтобы приготовить песто. Ведь базилик у нас уже отобранный. Ну вот и все. Прекрасное, свежайшее, сказочно-ароматное песто готово. Термометр просигналил. Это значит, что мясо готово. Ох! Да чего же вовремя у нас сегодня все получается? Пусть мясо полежит в пакетиках до самой подачи. Просигналил таймер, и значит, все готово. Вынимаем. И на сито, чтобы стекла вся вода. Если кто-то из вас случайно, не специально, наслушался диетологов
и уже якобы знает, что картошка и паста несовместимы, я предлагаю вспомнить узбекский лагман. Ведь в узбекском лагмане картошка была обязательным ингредиентом. А если кому и узбекский лагман не указ, я хочу напомнить про вареники. Вареники с картошкой. А вареники, чем вам не паста? Ведь по сути дела то же самое тесто. И до чего же это вкусно с картошкой? И в конце концов вас никто не заставляет съесть сначала порцию пасты, а потом еще и порцию картошки. Немного пасты, немного картошки, немного зеленой фасоли. И все это украшается нашим восхитительным песто. Пожалуй, что 2-3 чайных ложечек будет достаточно. Все готово, остались сущие мелочи. Например, нарезать очень маленькие помидорки-сливки. А еще нарезать очень тонкими ломтиками сыр. Грана падано. У нас есть замаринованные грибы. Они уже готовы. Их уже можно есть. У нас есть помидорчики, у нас есть сыр и у нас есть листья шпината. А также 2 ложки великолепной заправки. Вот вам и салат. Осталось только нарезать мясо. Вы не верите, что стейки можно приготовить на сковородке? И что эти стейки будут практически неотличимы от великолепных стейков, приготовленных на гриле? Ну тогда посмотрите, проверьте меня. И теперь мне осталось только нарезать это мясо. Ну-ка, каким оно получилось внутри? Какой прожарки? О, да это восхитительная прожарка, которая сделает честь любому мясному ресторану. Итак, 3 потрясающих блюда на нашем столе. Салат из шпината и шампиньонов с трюфельной заправкой. Очень вкусное мясо. И, наконец, главное итальянское блюдо. Итальянская радость. Итальянское счастье. Паста. Паста с песто. Бон аппетита, сеньоры!